Но дверь, конечно, ну вот с этой стороны она неплохо закрывается. С той стороны что-то как-то похуже. Резина Advance тоже теперь китайская. Ну, именно 24-я ставится на них. Машина с ТСУшкой идут. Ну вот синего цвета, кстати, он как-то посимпатичнее смотрится. Ну вот обычно 20-ка, но вот такие же четырехоски есть в таком цвете. Вот в синем как-то ему посимпатичнее, мне кажется. Синий кузов, белая кабина. Не, посимпатичнее.